В 2017 году в Абхазии впервые прошла акция «Ранняя диагностика рака». Тогда, 2 года назад, в ней приняли участие 217 человек. Что касается прошлого года, то в ней приняли более 250 человек. Такие цифры для Абхазии звучат устрашающе. Но, подводя итоги о проделанной работе, главный онколог страны заявил, что несмотря на такое количество принявших участие в акции, в Абхазии нет никакой вспышки онкологии. Врачи считают, что рак – это серьезное испытание, но не приговор. Это болезнь, которая поддается лечению. И даже в Абхазии можно ее лечить, не выезжая за пределы нашей страны. Так ли это на самом деле? Куда обращаться и где лечиться, если диагноз рак все же подтвердился? Рак действительно это не приговор. Во всяком случае, если человек наблюдает за собой, следит за своим здоровьем, во всяком случае пытается это делать, всегда есть возможность обнаружить этот недуг вовремя. Национальный онкологический центр в Абхазии появился сравнительно недавно. До Отечественной войны народа Абхазии в Сухуми функционировал городской онкодиспансер, который не мог в полном объеме обеспечить население специализированной помощью. В период военных действий диспансер прекратил свою работу, и до 1995 года онкологической службы в Абхазии не существовало. В 1995 году один из корпусов Сухумской городской больницы был отдан под организацию Республиканского онкологического диспансера. А в 2014 году после капитального ремонта и полной реконструкции строения диспансер был заново открыт и переименован в Национальный онкологический центр. На сегодняшний момент порядка 6 тысяч занесено пациентов. Из 6, допустим, 4 с онкопатологией. Да? Из 4 с онкопатологией порядка, не знаю, 600-700 человек, которые умершие. То есть, опять же, повторюсь, да, что это приблизительная цифра, потому что электронная база в процессе формирования. Я думаю, что когда больше информации будет, тогда мы сможем говорить о более реальных цифрах. И что касаемо смертности, что касаемо в целом первичных больных, да, в целом по республике. К сожалению, основной проблемой, которая сейчас волнует нас самих, как в том числе и граждан, не только врачей, это своевременное обращение. Чаще всего люди не своевременно обращаются. Это связано с многими вещами, это с общей культурой отношения к своему здоровью. У нас, к сожалению, есть такая проблема. Далее, возможно, это связано иногда и с финансовыми некоторыми расходами. Поэтому иногда и с каким-то элементарным просвещением тоже связано. Поэтому комплекс этих проблем, к сожалению, приводит к тому, что у нас зачастую, в первую очередь, несвоевременность обращения. Это то, что нас беспокоит больше всего. У онкологического центра есть собственное трехэтажное здание, на первом этаже которого располагается поликлиническое отделение, а также отдельный лабораторный блок. Всего в центре функционируют 3 полноценных отделения, 2 хирургических и поликлиника, практически полностью обеспеченные необходимым диагностическим и лечебным оборудованием. В поликлинике проводится весь комплекс исследований от лабораторных тестов до аппаратных методов. Задача цитолога в том, чтобы принять материал и выдать диагноз. Диагноз всегда предварительный. Он основывается на чем? Врач делает пункцию, цитолог смотрит, насколько клеточный материал полноценный, настолько ответ будет удовлетворять либо пациента и врача. Наша задача выявлять онкозаболевания на раннем этапе. Ранний этап диагностики включает это какие-то фоновые, воспалительные заболевания, предраковые, чтобы процесс не перешел в более тяжелую стадию. На базе онкологического центра функционирует патогистологическая лаборатория, которая позволяет на тканевом микроскопическом уровне выставлять окончательный диагноз по поводу наличия или отсутствия злокачественных опухолей. Однако на данный момент в большинстве клиник внедрен обязательный метод стандартной диагностики. Это иммуногистохимические исследования, которым мы на данный момент не располагаем. То есть данные исследования вошли в стандарты
Во-первых, потому что дают более высокую точность, чем базовые методы гистологических исследований. Во-вторых, на данном этапе различные подходы к лечению больных с теми или иными заболеваниями злокачественными строятся на особенностях молекулярных, так скажем, данных в конкретной опухоли. То есть иммуногистохимия позволяет не только осуществлять, повышать уровень точности диагностики, но и также подходить индивидуально, персонализированно к лечению больных со злокачественными опухолями. К сожалению, до сегодняшнего дня данный метод у нас отсутствует, и массово при необходимости мы посылаем материалы через коммерческие лаборатории за пределы Абхазии. Центр активно сотрудничает с подобными учреждениями России и других стран, накапливая опыт и применяя в практике новые методы лечения и диагностики. В целях раннего выявления онкологии у населения Центр регулярно проводит акции, во время которых часть обратившихся обследуется бесплатно. У нас в нашем национальном онкологическом центре уже не первый год, включая этот год, проходит акция по бесплатному приему и консультации первично обращающихся пациентов. То есть это неделя ранней диагностики, так называемая, которая проводилась в том числе и при поддержке российских наших коллег, уже можем сказать друзей, специалистов из Международной онкологической ассоциации. Поэтому такие вещи у нас тоже проводились. Достаточно много людей посетило, можно говорить о сотнях. В данном случае выявляемость онкологических заболеваний была, если не по различным локализациям, если не такая же, как, например, в Российской Федерации, по некоторым показателям даже ниже. Ранняя диагностика всегда была и остается основой для своевременного и успешного лечения злокачественных новообразований. Учитывая рост заболеваемости за последнее время рака молочной железы и органов гениталий у женщин, на основе аналитических данных по обращению за медицинской помощью в Национальный онкологический центр в августе 2017 года на базе этого же центра было выделено автономное отделение онкопластической хирургии, маммологии, гинекологии на 10 коек, палатами повышенной комфортности и современными условиями пребывания пациенток. Мы между собой называем это женское отделение, учитывая то, что среди патологий онкологической опухоли молочной железы у женщин занимают первое место, учитывая то, что наши женщины зачастую иногда либо стесняются приходить, либо приходят чаще всего не вовремя, либо кто-то стесняется, учитывая наш менталитет, в очереди стоять и все прочее. Учитывая все вот эти вот тонкости и нюансы, было создано отделение с отдельным входом, где фактически оно существует и изолировано в плане посещения. Поэтому все наши женщины могут приходить как на консультацию, так и на лечение и достаточно комфортно при этом себя чувствовать. Данное отделение позволяет оказывать своевременную, качественную медицинскую помощь пациенткам с фоновыми и предраковыми заболеваниями, которые связаны в том числе с изменением подхода в лечении. На данный момент в отделении проводятся онкомаммологические операции, в том числе реконструктивно-пластические. Весь спектр гинекологических операций осуществляется ведущими специалистами, онкогинекологом Валентиной Островской и онкогинекологом Ланой Кишмари. Пока мы проводили съемку, мы стали свидетелями операции, которую проводили вышеперечисленные специалисты совместно с онкологом, торако-абдоминальным хирургом Андре Кайтан. Идет операция, гинекология под комбинированным эндотрахеальным наркозом. Такие виды операций у нас проводятся, не скажу, что прям каждый день, но проводятся. И довольно-таки сложные операции у нас проводятся. Мы в состоянии эти операции проводить. Несмотря на то, что мировым медицинским сообществом введено немало новейших технологий и методов диагностики и лечения злокачественных заболеваний, все еще остается высоким уровень заболеваемости и смертности среди всех слоев населения.
у нашего населения нет достаточной степени доверия к нашим врачам. Можем только лишь предполагать, с чем это связано. Вот. Поэтому со своей стороны наш коллектив старается и над собой работать. Да, это очень важное значение имеет, как принимается пациент, как консультируется. Для наших пациентов имеет значение материальная составляющая, финансовая. Можем заверить, что могу сказать, что в нашем лечебном учреждении, когда человек приходит на консультацию, вот, никто ему никогда не называет цену консультации. То есть не говоря, что вы должны столько-то или там еще какую-то сумму. Мы знаем и понимаем, с какой патологией мы имеем дело. Поэтому наши пациенты могут, или люди, которые подозревают у себя какое-то онкологическое заболевание, могут смело к нам приходить, не думая о том, какими они располагают финансами. Самые страшные рассказы о внезапно увеличившемся числе онкобольных, как оказалось, лишь фантазии и преувеличенное воображение людей. Статистика – вещь упрямая, говорит она об обратном. По некоторым показателям есть даже и улучшение. Многие говорят о том, что у нас здесь, в Абхазии, творится какая-то эпидемия или что-то еще. Мы с уверенностью можем заверить, с уверенностью можем говорить об этом, что у нас никакой эпидемии нету. Показатели заболеваемости, они, значит, такие же, как и во многих странах, то есть не выделяются ничем. Поэтому здесь на этот счет мы спокойны. Единственное, что у нас просто небольшая республика, и любые вещи, связанные с заболеванием, со смертью пациента, естественно, становятся обсуждаемыми в большей степени, нежели в России. Я имею в виду, сейчас Россию беру, потому что там наш самый крупный сосед. Поэтому речи о, значит, эпидемии абсолютно нету. Мировая статистика рака показывает, что ежегодно это заболевание выявляется у 10 миллионов человек. Для борьбы с этим тяжелым заболеванием необходима своевременная диагностика, своевременные методы лечения и взаимодействие специалистов мирового медицинского сообщества. Все эти механизмы сегодня эффективно использует Национальный онкологический центр Абхазии. У нас на перспективу существует приобретенное Министерством здравоохранения оборудование для применения так называемых клеточных технологий, при котором мы сможем проводить лечение вакцинами, онковакцинами, производить эти онковакцины, они будут индивидуальны. И для этого нужны, естественно, расходные материалы. То есть дело осталось только за расходными материалами. Министерство здравоохранения занимается этим вопросом. Если расходные материалы к этому оборудованию будут, то мы сможем уже говорить о высокотехнологичном лечении на нашей базе. Эта лаборатория станет одной из немногих вообще в мире, потому что в России всего их несколько лабораторий, которые занимаются такими перспективными видами лечения. Причем они дают совершенно удивительные результаты, вплоть до лечения в 4-й стадии заболевания. Это, конечно, находится на этапе клинических испытаний, набираются группы в Российской Федерации для лечения, но учитывая перспективность и те результаты предварительные, которые есть, то мы в свою очередь тоже рассчитываем на то, что мы будем заниматься этим направлением и будут хорошие результаты совместно с институтом ЭПИД, который у нас есть. Поэтому именно планируем, что наш научный потенциал, который есть у нас в нашем онкологическом центре, потому что у нас есть специалисты с образованием высшим, в том числе и кандидаты наук, которые готовы заниматься наукой, поэтому это также входит в наши планы. Если мы имеем 3-ю и более распространенную 4-ю стадию, здесь, конечно, все и тяжелее, и дольше,
и опять-таки и дороже, и, к сожалению, с наименьшими результатами. Поэтому химиотерапии бояться не нужно. Вот, опять-таки есть возможности уже персонализированного подхода. Поэтому другой вопрос, на какой стадии мы приступаем к лечению. Ключевое слово здесь вовремя, но часто онкофобия настолько велика, что страх мешает пойти и провериться. У нас об онкологии все еще мало говорят, а потому и мало знают, тем более об успехах в этой сфере медицины. За границей об этом принято говорить в публичном пространстве, не стесняться, не бояться косых взглядов. Там есть целые циклы передач, где люди вплоть до президента страны говорят о своей успешной борьбе с этим действительно серьезным заболеванием. А у нас просто подобные позитивные примеры редко кто вспомнит. А вот если человек, тем более известный, умер от злокачественной опухоли, то об этом благодаря тем же СМИ всем тут же становится известно. Поэтому в народе и сидит такой страх, что как только ты пришел к врачу, как только тронули твою опухоль, так тут же летальный исход обеспечен. Потому что и тянут до последнего, когда возможности что-то исправить все меньше и меньше. А ведь чем раньше человек придет к онкологу, тем меньше у него опухоль, и значит, тем больше шансов ее устранить. У нас на нашей базе могут проводиться и маммологические, довольно-таки сложные, и реконструктивные операции, могут проводиться и абдоминальные операции, торакальные операции, операции головы-шеи, операции гинекологические. В общем-то, объем работы очень большой, и мы никому не отказываем. Мы всегда доброжелательно, вся бригада, начиная с нашего главного врача, кончая санитарки, все доброжелательно. Мы как одна семья друг друга, мы дополняем и взаимовыручаем. Выявление раковой опухоли на ранней стадии возможно при ежегодных обследованиях. Каждый год женщины должны делать маммографию или УЗИ молочных желез, проходить плановые осмотры у гинеколога и сдавать необходимые анализы. Мужчины посещать уролога. Также каждый год необходимо делать флюорографию или рентген легких, следить за состоянием кожи. Ежемесячно выявляются новые случаи. Это больше всего новообразования на коже. Это могут быть раки кожи, какие-то доброкачественные образования. Но все, что можно выявить на раннем этапе, легче лечится. Поэтому лучше это делать вовремя все. Что касается как женщин, так и мужчин, особенно старше 35 лет, это касается всех, которые должны раз в год хотя бы делать совершенно элементарные методы профилактики, диагностики для того, чтобы не попасть в тяжелую ситуацию. Онкологический диагноз означает, что человеку придется долго и интенсивно лечиться, тратить силы, деньги и время. Поэтому информировать пациента о состоянии его здоровья надо. Так делают врачи во всем мире. Специалист должен правильно рассказать пациенту о его состоянии и о возможных перспективах заболевания. Дать как хороший, так и плохой прогноз. Ведь, естественно, перед операцией больные у нас планово обследуются, планово готовятся, госпитализируются, естественно, полный пакет обследований, включая клинико-лабораторные и дополнительные исследования. А потом уже решается вопрос коллегиально. Бывает при сложных ситуациях консилиумом с привлечением главного врача, с привлечением родственников. Мы все, что происходит, мы всегда доводим до сведения родственников. Ничего здесь не скрывается. Все мы обсуждаем, говорим, чтобы было все это доверительно, глядя друг другу в глаза. Все-таки это заболевание, мы ничего не скрываем. Если диагноз рак подтвердился, не отчаивайтесь, ведь на ранней стадии онкология достаточно хорошо поддается лечению. А главное, что пациентом должен руководить не страх, а желание жить. Берегите себя и своих близких. С вами была Рената Шакая.